Здравствуйте как у вас дела вы откуда э, город-герой Белгород э, дела Ну как сам сказать Дела. очень приятно город-герой Москва вы из Москвы Да у меня написано почему-то Голландия Нидерланды если быть точным. а я видимо VPN не выключил э, -э, лагает но ну, в смысле э, паршивенько работает рулетка без VPN да да я как-то не частый гость здесь, но, видимо, да у меня он был включен, я, видимо, так и зашел автоматом, uh -huh. думал, ладно. Не, он у меня в работает, но у меня же здесь специальный интернет, поэтому здесь... Я понял. Да. Как у вас там обстановка? Ну, как вам сказать? Бывало и получше, да? Да. Три с половиной года назад было значительно лучше. Что я могу сказать? Берегите себя. Надеюсь, уже это прекратится скоро. Так, как оно прекратится? Вы что, шутите? Ну, ну каким, как каким образом оно может прекратиться? У нас есть один царь-батюшка, который ради себя готов положить миллионы, неважно с какой стороны. А, вы так думаете? Ну, Абсолютно, ладно, я хорошо. так и думаю. Ну, и так, так думал, уважаемый мною господин Евгений Викторович. Поэтому направление движения он выбрал. Евгений Викторович, это кто? Ну, когда-то поваром был Владимир Владимирович, а потом... Пригожин. Да, а потом руководил э, ЧВК «Вагна». Да, был такой, был такой. Вот он... Хороший человек был. Вот он вдруг почему-то понял, что направление движения э, на запад неверное, и пошел из Ростова на север. Вот так я думаю. Не, не дошел. Ну, поверил, поверил царю-батюшке. Напрасно, напрасно. Это было, честно говоря, ожидаемо. Да, я согласен. Я особых надежд не возлагал, но знаете ли, внутри очень, очень странно, вот так вот спустя время я смотрю, очень странно, как он это не предвидел. Э -э я, честно сказать, не надеялся на успех этого мероприятия, но внутри чаялись такие э -э ожидания какого-то. Нет, нет, чуда. я не самого, как он там называл марша, а вот последствий. то есть как он. Неужели он не понял, что? Не он знаю, был... Владимир Владимирович. Поймите, Владимир Владимирович старый КГБшный работник, и умение э, переубеждать или очаровывать или пугать собеседника ⁇ это часть его профессии. Понимаете? Да. А, да. а Евгений Викторович, ну, собственно говоря, несмотря на весь свой богатый жизненный опыт и негативный и позитивный и всякие разные, он такими умениями профессиональными не обладал, очевидно. Ну да, соглашусь. Вот. И поэтому, ну, ожидать чего-то хорошего я, я не ожидаю. Ах да, напугал я вас, да, напугал напрасно. Вы в прошлый раз меня почему-то решили пропустить и переключили. Что вас удивляет? Не знаю. Мне ваше лицо запомнилось. И я запомнил, что вы меня пролистнули. У меня есть право выбирать себе Да, человека, конечно, который... я же вас не осуждаю за это. Да. Ну что вы? Ну что. Вы? Нет, просто вы так знаете. Мелькнуло даже ваше лицо, а лицо внимания... у вас запоминающееся. Оно мелькнуло, вы меня переключили. Я пожалел, что столь запоминающимся человеком внешними данными такими я не смог побеседовать вот сейчас вы остановились вы знаете я думаю вы немного потеряли да когда они поговорили со мной разочаровываете меня вот видите так что не побеседуем да а о чем ну не знаю, о чем бы вы хотели побеседовать? Что вам интересно обсудить? Вот со мной, о чем бы вы хотели поговорить? Знаком я ли был... вам персонаж из э, небедных а деятелей соседней страны, которого зовут Игорь, Игорь Валерьевич? Ну кое что, знаю что. Похожего на него очень. А зачем вы мне об этом говорите? Да что ж, вам все, что не скажу, вам все не так. Нет, я просто... Ну, значит, вы говорите странные вещи. Ну, вот зачем вы? Вы, когда сказали, что я на него похож, вы хотели сделать мне комплимент или попытаться обидеть? Не, не то, ни другое. Тогда зачем вы об этом говорите? Ну, просто похоже и все. Но это с вашей точки зрения. С моей, конечно, безусловно. Как учишь еще? Вот вы об этом хотели поговорить? Нет, я просто пытаюсь завязать беседу. Пытаюсь прощупать, я так вас... сказать, почву, какая бы вам была интересна. Вот я же не могу говорить с вами о клубнике, если вы любите селедку. Любите селедку? Так, для вас это трудно, я так понимаю. И И я, вообще человек, я вообще человек не очень умный, знаете, в армии служил всю жизнь. Ты ради бога, я в армии тоже служил, так что. Так я, я пик пик всю жизнь пик пик служу пик в, армии. в армии. Ради бога, имейте право, удачи.